квартир будущего. Цвет для меня значения не имеет. Потому что я есть не буду. Почему? Потому что не буду. Я лучше, я лучше на фоне этой единой ситуации помру. А если буду. Как вы бросили, <AI> <AI> <сешь> только вы не обещаете, что вы меня Семен Семенович, ничего с собой не сделайте, пока я не выслушайте. Да? Семен Семенович, как друга прошу, только выслушайте. Только выслушайте. Отчетный, как диссидент, ну как оппозиционер газет отцов. Вы не один, посмотрите на нашего дилетанта. Что вы видите? Очень. Что вы слышите? понятно Давайте вот Сеня. Мир с ума сошел. Работаешь, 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 работаешь. А потом приходит вот, ко мне, Петрович. Я отнимает половину. А иногда и все. Короче, Семен, пора бить тревогу. Тревогу пора бить. Деньги Эквивалент стоимости теряют цене, понимаешь? 150 лет назад я бы этому гордею на волку давал! А теперь... Ведь... Теперь он сам идет на волку, Не совсем. Сидел-сидел, дорогой мой, вот раньше, раньше, все было предельно ясно и понятно. Люди хотели заработать как можно больше и как можно быстрее шли учиться, трудиться. А теперь что? Теперь как-нибудь устроиться в тебе и кредитом, кредитом, кредитом. Нет, против кредита, конечно. Кто будет делать вклады? Вклады, кто будет делать, кто будет копить и приумножать, если все это может завтра, то пояснить вот эту фирму. А любовь? Любов чекати не може. Любов також чекала стільний років, що і формить, останній відмовляється носити колишній волі. Все, готовись, припинити рух. Це інший вопрос. А ви не кикне? А, от тоді дає, ну ти подага. Все дают. я в даю. другая <laughs> народа играть не буду. Это значит, что народу приглашено. そう。い такие okay. прекрасные классы! Но, знаете, пусть ваша безработная личность придет ко мне в неделю, понедельник, в третьем месяце текущего года, в время с десяти до 12, принесет с собой документики, трудовую книжку, паспорт, резюме, три справочки формы 7, 8, 9, ну, значит, диплом образования, здесь рождения детей, здесь стал наконец, Семен Семенович. Да, я. Семен, да. Семен Семенович, добрый день. Здравствуйте. председатель председатель правительства. Вас услышали. Вопрос о вашем трудоустройстве решен. Ждем вас в Кремле для консультации по привитым решениям правительства. Вылетайте ближайшим рейсом. Вас встретят. <связать> Семен Семенович, вы уж нас благодушно простите.